Топливно-энергетический комплекс– это действительно комплекс отраслей, в наше время обеспечивающих не только всю экономику, но и ставший для нас привычным уровень жизни. Мы не часто оглядываемся на то, как выглядела жизнь планеты, к примеру, ровно 100 лет тому назад, в 1925 году. Лампочка Ильича и то за счастье. И настоящее чудо света– первые автомобили. На многих фабриках и заводах все те же паровые двигатели, отопление жилищ печами да каминами. Радио– самый новый способ коммуникации. Колонки с водой во дворах, на улицах. Привычные конные экипажи, весело дымящие трубами паровоза на рельсах. Моря еще не полностью покинули парусники. Всего сотни лет, и все это нам уже даже бабушка с дедушками не расскажут, поскольку не застали. По историческим меркам взлет технологий прошел за считанные мгновения, да еще и шел он одновременно по нескольким направлениям. Это было просто красиво. Вовлечь в оборот нефть и газ. Сразу после Великой Отечественной войны присовокупить еще и энергию атома. Освоить возможности, которые дает природный газ. Возможно, я пессимист, но сдается мне, что такого взрывного темпа развития науки и технологий мы больше не увидим, поскольку в запасе из еще неиспользуемого остаются только несколько лет до замыкания ядерного топливного уранового цикла, пару пятилеток до включения в контур атомной энергетики тория и, возможно, белого водорода, месторождение которого имеется, кстати, и на территории России. Где-то там, на заманчивом горизонте, энергетика термоядерная. И если разума и денег хватит, гармоничное включение так называемых возобновляемых источников энергии за вычетом гидроэнергетики, которая с нами изначально. Отрасли ТЭК известны. Нефтяная, газовая, угольная, гидроэнергетика, атомная энергетика и некоронованная царица-императрица электроэнергетика. Нефть еще не так давно, а кое-где и сейчас горела в топках электростанций, а на полученном из нее дизельном топливе работают десятки, если не сотни тысяч блок-станций. В удаленных поселках и на месторождениях повсеместно в аварийных случаях и во время погодных аномалий. С природным газом тоже все туда же. В подавляющем большинстве случаев конечной точкой его использования являются те самые электростанции и теплоцентрали. Уголь– это символ промышленной революции, поскольку уголь– это энергия и сталь. Про гидроэнергетику и атомную энергетику и говорить не приходится. Обе технологии требуются для выработки электрической энергии. Простой такой факт наблюдаем. Все отрасли ТЭКа требуются прежде всего для выработки электрической энергии. Нефть в наименьшей степени, поскольку нефтепродукты дают возможность использовать химическую реакцию горения для обеспечения работы всех видов транспорта. Гидроэлектростанции на все 100%, исключения минимальны. Те регионы России, где с генерацией тепловой есть существенная проблема. Но исключения только подтверждают правило. Все отрасли ТЭК, условно говоря, работают, обеспечивают электроэнергетическую и теплоэнергетическую отрасль. И для нашей с вами России с нашими климатическими условиями это правило возведено в абсолют. Не по каким-то идеологическим соображениям, а природой матушкой. Будь ты суровый монархист, загадочный коммунист или развеселый анархист, зимой ты один черт будешь не просто мерзнуть, а замерзать, а летом потеть. А без гаджетов помрешь со скуки, потому что на диване сидеть не сможешь. Если без юрничания, то обеспечение каждого жителя России– это не про бизнес с зарабатыванием прибыли, а про выживание каждого из нас. Это про функционирование всей нашей социальной и экономической жизни. Добрые люди со светлыми лицами в постсоветское время, увлеченно рукопожимая друг друга, превратили базовую для жизни отрасль в базар. Принесли рыночные отношения туда, куда их никто не просил. Отказ от осознания того, что ТЭК имеет государственное стратегическое значение, мы жизнерадостно копировали чужие правила, отказываясь понимать, в какой стране живем. Крошечные страны Европы не знают и не могут знать, что для синхронизации объединенных энергосистем Сибири и Преамурья требуется проложить несколько тысяч километров линий электропередач, эксплуатация которых должна быть рассчитана на 50 и более градусные морозы, на снега и обледенение проводов. Климатические условия суровой финской Лапландии– место для подвигов тамошних геологов и прочих героев. А у нас в Якутске и в Норильске живут и работают сотни тысяч людей. В какой-нибудь Германии даже в дурном сне никому не приснится несколько сотен населенных пунктов, имеющих изолированную энергосистему, ресурсы для которых подвозят на попутном атомном ледоколе. Реформировав в 2008 году РАО ЕС России, мы окончательно решили, что электроэнергетика и тепловая энергетика – это частный бизнес,
сама цель существования которого — ее величество, прибыль. Огромный запас прочности, заложенный в нашу энергосистему создателями плана ГЛРО, системы централизованного теплообеспечения, единой энергосистемы огромной страны, для которой часовые пояса стали производственным фактором, как ни удивительно, все еще на месте, все еще держится. Она базировалась на 3 основных принципах, аксиомах: надежность, обеспеченность, максимальная энергоэффективность и экономическая эффективность. Но мы потеряли главное. Весь период плановой централизованной экономики энергетика развивалась опережающим темпом, тем самым выполняя главную свою функцию — обеспечивала развитие экономики и роста уровня жизни. Нет, Советский Союз не был хрустальным градом на горе. Не текли у нас молочные реки в кисельных берегах. Далеко не все проблемы Думвират Госплан плюс Госснаб справлялся безукоризненно. Ошибок и просчетов всегда хватало. Но вместо анализа пройденного, достигнутого и недостигнутого последовала пресловутая приватизация объектов генерации, которая должна была привести в электроэнергетику и в тепловую энергетику крупный частный капитал. Возможно, я ошибаюсь, но на моей памяти нашелся ровно один смелый человек, который прошлой осенью честно признал, что наше электросетевое хозяйство десятки лет оставалось недофинансированным. Я не шучу ни разу. С высокой трибуны произнести вот такие слова — это действительно смело, поскольку то, что сейчас происходит в наших федеральных СМИ, все больше и больше напоминают последние годы застоя. Наша страна все дальше и больше, от победы к победе. Нет нам преград. Весь мир с завистью смотрит на наши колоссальные успехи. ВВП по ППС взвился на немыслимые выси. Мы закидали шапками весь прогнивший Запад. Вывернутая наизнанку логика в качестве реакции на слова заместителя министра энергетики — повышение тарифов на все подряд: на газ, на электроэнергию, на передачу электроэнергии, на мусорную реформу, на услуги ЖКХ, на тепловую энергию. Господа и дамы, вы всерьез считаете, что это лучший и единственный выход из ситуации? Ладно, давайте без эмоций. Что происходит и что должно происходить, если мы действительно хотим, чтобы энергетика снова стала двигателем экономики и уровня жизни, а не тормозом на пути развития того и другого? Если я теряю логику в своих рассуждениях, поправляйте, я ведь не претендую на истину в последней инстанции. Сегодня предлагаю остановиться именно на электроэнергетике. Она у нас сегодня за главную. В конце концов, если батареи отопления вдруг стали холодными, то уж какой-нибудь электрический обогреватель всегда найдется и как-то довыращит. А вот если в городе-миллионнике нет электроэнергии для работы системы водоподготовки и водоотведения, из этого города придется убегать, чтобы только пятки сверкали. Я надеюсь, дамы не будут против, если я позволю себе назвать вещи своими именами. Если из водопроводного крана даже не капает, а унитазом пользоваться невозможно, надо убегать, дабы не попасть под удар всевозможных инфекций, на фоне которых уже позабытый ковид за детский утренник сойдет. Так что давайте про электроэнергию. При нашем уровне урбанизации для нас именно она на троне. Что мы имеем сегодня в качестве документов, регламентирующих поддержание и развитие наших объединенных энергосистем? Документ высшего уровня. Энергетическая стратегия на тот или иной период. Ближе к конкретике — генеральная схема размещения объектов электрогенерации. Еще конкретнее — разрабатываемые системным оператором схемы и программы развития СИПР на 7 лет вперед, но при этом ежегодно корректируемые. СИПР от системного оператора — основа для региональных схем и программ развития, которые тоже ежегодно корректируются. Еще раз, медленно. Программа развития разрабатывается на 7 лет, но в нее каждый год вносят изменения. Здравый смысл: мы теряем тебя. Ни один из перечисленных документов не является обязательным к исполнению. За их реализацию ни у кого нет ответственности, нет даже ясности того, кто именно разрабатывает стратегию и генеральную схему. Нет нужды быть высоким профессионалом, достаточно логики. Тот, кто проектирует энергосистему, должен учитывать не только мощности линий электропередач, но и динамику потребления, сезонную и суточную, его территориальную конфигурацию. Грамотный прогноз объемов потребления электроэнергии невозможно составить, если нет плана размещения производственных объектов в регионе, если не учтены планы жилищного, социального и иного строительства. Давайте на примере, который хорошо известен. Веерное отключение в объединенной энергосистеме Юга России в июле прошлого года. Если не эмоции, а числа, то разложились они следующим образом. Причина вынужденных отключений — достигнутый пик потребления мощности, вызванный 40-градусной жарой.
17 июля 2024 года он составил 21,1 гигаватт. Действительно невероятная величина, но ведь общая установленная мощность Объединенной энергосистемы Юга 42,6 гигаватта, в 2 с лишним раза выше. Это как так получилось-то? Лето – традиционный период проведения планово-предупредительных ремонтов, на который было выведено почти 12 гигаватт мощностей. Высокая температура – это штиль, а установленная мощность ветроэлектростанции в Объединенной энергосистеме Юга, извините, больше 5 гигаватт. Ростовская атомная электростанция – 4 гигаватта мощности, но линии электропередач от нее упираются в города и дальше никуда не идут. Не были спроектированы распределительные сети, не были спроектированы необходимые подстанции. Почему? А никто не принял во внимание усилия, предпринимаемые правительством России для развития нашего внутреннего туризма, к примеру. С гостиниц снят НДС, что привлекает множество небольших инвесторов, которые с удовольствием возводят отели, мотели, гостевые дома, вокруг которых вторым эшелоном идет общепит, магазинчики, спортивные и детские центры и далее по списку. Мог учесть это системный оператор при разработке схемы и программы развития. Системный оператор – это диспетчер объединенной энергосистемы. Это вообще не его функция. Но если вы откроете первую страницу любого СИПРа, мелким шрифтом можно рассмотреть. При разработке проведены переговоры с таким-то количеством тысяч потенциальных инвесторов. Переговоры – это не договоры. Не некое обязательство потенциального инвестора перед диспетчером. Нет никакой ответственности у инвестора за невыполнение обещания. Да и быть не может. Вот у этого была договоренность о кредите с банком, который ставку поднял так, что чем отель строить, выгоднее имеющиеся деньги на депозит вложить, вообще ничего не делать. Вот тут рассчитывал на небольшой завод, но западные рестрикции и чересчур дорогая схема параллельного импорта расчеты опровергли. А вот видите, все планы снесены влево из-за колебания цены чего-то там на мировом рынке. Но есть и 4-й, и 5-й, те, кому одобрили кредит в двойном размере, на что он не надеялся. У кого-то внезапно нашелся новый акционер со свободными деньгами, еще кому-то дали добро на строительство гостиницы в 2 раза больше площади, чем та, что была одобрена изначально. И что вот за этим всем должен следить все тот же системный оператор? Тогда необходимо расширять его полномочия, причем многократно, хотя, на мой взгляд, куда экологичнее предоставить эти права и обязанности Министерству энергетики. Системный оператор – это прежде всего диспетчер, для которого важен ровно один фактор, касающийся любой электростанции. Установленная оперативная резервная мощность и техническая исправность этой станции. Минэнерго понимает и знает, какие топливные ресурсы в наличии. Наличествует ли, к примеру, газопровод, какова его транспортная мощность, что именно может потребоваться для того, чтобы обеспечить в случае необходимости доставку угля, мазута, дизеля. Потому Минэнерго и должно определять наиболее подходящий в данном конкретном случае тип генерации. Но у нас и сегодня все на принципах чубайсятины. Минпром, Минстрой, Минэнерго действуют отдельно друг от друга. Ни о каком межведомственном взаимодействии и речи нет. Вот и наблюдаем удивительную картинку. Тут у нас запертая мощность из-за того, что с сетями ничего не меняется. Здесь энергодефицит. А вот тут нет резервных мощностей. Ну, не вижу я ничего прелестного в том, когда выход одного трансформатора на одной электростанции отключает от электроэнергии населенные пункты. Совсем недавно в Нерюнгри, например. И даже целые регионы, Приморский край прошлым летом. Повторю, я не считаю, что в советские времена развитие электроэнергетики шло без ошибок и проблем. Хватало, к сожалению. Но принцип опережающего развития электроэнергетики соблюдать научились почти повсеместно, за исключением все того же многострадального юга страны. Механизм был не самым хитрым, если честно. Имя этому принципу – якорный потребитель, в роли которого традиционно выступало очередное энергоемкое производство, которое строилось в соответствии с очередным 5-летним планом. У любой электростанции есть точка безубыточности. Грубо, если точно известно, что 30% будущей генерации уже гарантированно продано, то электростанция выходит в нуль. Строительство электростанции – это во все времена значительный отрезок времени, если речь не о быстро возводимой генерации, но о ней отдельно поговорим. Поэтому за то время, когда советские союзные министерства энергетики, Министерство промышленности и Министерство строительства, Министерство ЖКХ вели стройку, Минстрой и Министерство ЖКХ, поскольку под заводы проектировались и жилые кварталы со всей сопутствующей, вполне успевали подтянуться республиканские министерства и руководство областей. Кто при этом зачастую не попадал в тираж погашения, так это частная застройка. Что мы и сейчас все еще не решили до конца. Это я про частные кварталы Красноярска, Читы и далее по списку.
Во времена исторического материализма, то есть идеологического превалирования общественного над частным, хотя бы вот такое кривенькое да косенькое оправдание было. А сейчас я его что-то и вовсе не вижу. Ау! Эффективный частный собственник. Какого рожна целые микрорайоны в суровых краях без своего эффективного энергоснабжения сидят? Чубайсятина, она ведь для вбивания последнего гвоздя в крышку гроба коммунизма, если меня память не подводит. И где, простите, благословенный капитализм, выбор в пользу которого сделала огромная страна? Ой, извините, я не на свою поляну лезу. Пусть эту тему господа политологи обсуждают. В советское время было удобно еще и то, что наличествовали два координационных центра. Повторяю, не один госплан, а два государственных органов. Госплан и Госснаб. Это был симбиоз. Пусть все наши левые политики не забывают об этом. Почему? Не так давно Росатом принял решение о планировании строительства атомной электростанции в Приморском крае, причем в самое ближайшее время. Отличное, давно ожидаемое решение. Вот только лично у меня масса вопросов. РЖД будет готова обеспечивать своевременную доставку всего необходимого оборудования, среди которого масса всего чего массивного и габаритного? Минстрой уже получил информацию о предстоящем строительстве? Уже задумался над тем, как будет выглядеть будущий городок атомщиков? Росгидро, компания, которая, в числе прочего, ответит отвечает и за все электросети Дальнего Востока, уже задумалась, куда провода тащить, сколько и каких трансформаторов для этого потребуется. Электротехническое оборудование, которое с гарантией выдержит не только плановую нагрузку, но еще и всю нагрузку от климатических условий, готово. Кто там будет отвечать за землеотведение будущих ЛЭП? Огромный объем бетонирования. При этом бетонирование специфическое, необычное для строительной отрасли. Кто и как обеспечит? Чтобы было понятно, о чем речь, так я просто напомню, что для бетонных работ на Ленинградской атомной электростанции щебень везут из Карелии. Местный атомщикам не подошел. Было ли достаточно всего перечисленного? Госплан, Госснаб, союзные министерства, республиканские министерства и руководство областей. Правильный ответ, конечно, нет. Почему? А давайте просто еще один факт вспомним. В 1943 году, в самый разгар Великой Отечественной, Министерство энергетики и электрификации Союза Советских Социалистических Республик озаботилось созданием собственного научно-технического совета. Причиной стал массовый перенос промышленности на Урал, что потребовало обеспечения всех эвакуированных заводов и персонала как электричеством, так и теплом. Энергосистема требовала осмысленного расширения, использования всего, что могло обеспечить максимальный и быстрый рост энергоэффективности. Более мощные электростанции – это более современные, более продвинутые котлы, турбины, трансформаторы и далее по списку. Научно-технический совет стал тем, что сейчас принято называть центром компетенции. Ученые и практики работали, объединяя усилия, максимально быстро внедряя новые разработки в живую энергетическую систему Советского Союза. В деятельности научно-технического совета отразились все этапы развития страны, как и в военные годы, так и в наступившее послевоенное время, потребовавшее не только восстановления, но и дальнейшего развития. Те из вас, кто заглядывает на наш канал, точно знают, насколько сильно я люблю, а местами даже уважаю Европу вообще и Евросоюз в частности. Первый состав Евросоюза, как известно, был собран воедино канцлером Германии Адольфом Гитлером. В его рейхе не было границ, была единая валюта с единым центром эмиссии, наличествовало свободное перемещение капитала и рабочей силы. То, что на территории моей страны европейцы промышляли рабским подневольным трудом, наглядная верность Европы вековым традициям. Старушка Европа, как само собой, и самый откровенный грабеж применяла, потому как куда ж Европе без него родимого. За годы Великой Отечественной войны эти цивилизаторы разрушили на территории Советского Союза 61 электростанцию общей мощностью более 5 гигаватт. Вывезли на Хватерлянд более 14 тысяч котлов, более 1400 турбин и более 11 тысяч электродвигателей. Нынешним наследникам Рейха есть повод гордиться своими предками. Тем не менее, если в 1940 году установленная мощность энергосистемы составляла 11,2 гигаватта и было выработано 48,6 миллиардов киловатт-часов, то в 1950-м, всего через 5 лет после страшнейшей из войн, установленная мощность единой энергосистемы составила уже 19,6 мегаватт. Выработка электроэнергии 91,2 миллиарда киловатт-часов. Впрочем, давайте не на слух. Давайте я довоенную и послевоенную энергетику СССР сведу в коротенькую таблицу. Так нагляднее. В таблице нет данных, которые я пока не сумел найти. В последнее время архивные данные в открытых источниках всплывают все реже. В этой таблице 1930 год. Выполнение плана ГЛРО в числах, которые сравнивать не с чем от слова вообще.
в истории не только СССР, но и в истории третьей по счету планеты от Солнца. 1940 год. Это те самые довоенные пятилетки и та самая индустриализация, тоже в числах. Рост производства электроэнергии в среднее 48% в год. Даже не знаю, как комментировать. В голове только сакраментальное повторение невозможно. Но это, конечно, эффект низкой базы. 11,2 гигаватт общая установленная мощность всех электростанций СССР перед войной, за время которой, повторю еще раз, европейцы разрушили более 5 гигаватт, едва ли не половину всей энергетической системы. Рывок по установленной мощности с 1950 по 60 и с 60 по 70 – это золотая эра отечественной гидроэнергетики. С 1970 по 1977 шло массовое строительство атомных электростанций. В общем, мне эта табличка кажется полезной и наглядной, поскольку она позволяет о многом задуматься и многое вспомнить. Сегодня я о том, что все эти славные годы научно-технический совет Министерства энергетики обеспечивал научно-конструкторскую, техническую и инженерную базу роста и усложнения единой энергосистемы. Да и создание единой энергосистемы СССР, а затем и создание величайшего инженерного сооружения всех времен и народов, объединенной энергосистемы МИР, которая вовлекла в свой состав энергосистемы стран Совета экономической взаимопомощи. Поностальгируем по названиям. Польская Народная Республика, Чехословацкая Социалистическая Республика, Германская Демократическая Республика, Социалистическая Республика Румыния, Венгерская Народная Республика, Народная Республика Болгария. Вот все они в состав единой энергосистемы мира вошли, прихватив в дружную компанию еще и центральную электроэнергетическую систему Монгольской Народной Республики. Но это ведь не только думаю о былом. Давайте еще раз. Создание единой энергосистемы МИР базировалось на научно-технических разработках советских энергетиков. В этом невероятно сложном механизме, устройстве, конструкции не было никаких архитектурных излишеств. Каждый этап, каждый участок был продуман, просчитан самым тщательным образом. Страны Восточной Европы к системе МИР географически были присоединены через систему линий электропередач Украинской ССР. Если совсем точно, через станции и подстанции с Закарпатской области Украины. 4-й год СВО. Поверх 30 с лишним лет киевской собастийной вольности. А поставки электроэнергии в страны Евросоюза с территории подконтрольной Киеву и обратно как шли, так и идут. На мой циничный взгляд, это и есть знак качества работы научно-технического совета Советского министерства энергетики и электрификации. Сразу приношу извинения всем, кому этот факт не по душе. А теперь об удивительном. Научно-технический совет единой энергосистемы России жив, работает и старается приносить максимум пользы России и в постсоветское время. Во многом этот феномен связан с именем человека, жизни и труду которого можно посвятить не одну передачу. Анатолий Федорович Дьяков точно этого заслуживает. Хронологически последний министр топлива и энергетики РСФСР, первый министр топлива и энергетики Российской Федерации, первый президент РАО ЕС, выдающийся ученый и организатор, усилием которого мы во многом обязаны целостностью всего нашего топливно-энергетического комплекса. Анатолий Федорович помог научно-техническому совету, который, пройдя через все реформы и реорганизации, с 1991 года действовал в составе РАО ЕС России, а с 2008 года в качестве некоммерческого партнерства, сохраняя прежнее название научно-технический совет единой энергосистемы. С одной стороны, в новое время влияние на Министерство энергетики научно-технического совета далеко не столь серьезное, каким оно было во времена Минэнерго СССР. С другой, уровень квалификации экспертов, входящих в состав НТС, на мой личный взгляд, значительно выше, чем квалификация выдающихся чиновников Министерства энергетики, выдавших на гора столь шедевральный документ, как энергетическая стратегия до 2050 года, и совсем недавно носившаяся с идеей о том, что им по плечу еще и энергостратегия на период до 2100 года, что мало никому не показалось. Кстати, когда кто из вас, уважаемые зрители и слушатели, последний раз видел ценное высказывание по этому поводу? Энергостратегия 2100. В состав НТС единой энергосистемы входят 20 юридических лиц, чья деятельность охватывает абсолютно все виды генерации электрической энергии. Впрочем, для этого ведь не так много и требуется. У нас ведь имеется государственная компания «Росгидро», в составе которой, напомню, имеются большие и малые ГЭС, угольные электростанции, газовые электростанции, геотермальные электростанции солнечные, ветровые, дизельные и мазутные. Дизельные в Арктике, в Центральной Якутии, в изолированных поселках. Мазутные и геотермальные на Камчатке. Это я сейчас просто справочно. В составе Росгидро до недавнего времени
Работала единственная в нашей стране приливная электростанция в Архангельской области, которую пришлось закрыть ввиду тотального отсутствия потребителей. Единственный вид генерации, отсутствующий у Росгидро, не будем исключать, что и это временно, атомная, но в составе НТС, единой энергосистемы, не только корпорация «Росатом», но и холдинг «Росэнергоатом», владеющий и управляющий всеми атомными электростанциями России, и достраивающий, кстати, себе еще одну в Турции. Чем, помимо огромного практического опыта эксплуатации всех типов электростанций, хороши «Росатом» и «Росгидро»? Если я сейчас, закатив глаза, начну речитативом перечислять названия всех научно-исследовательских институтов, входящих в состав атомной корпорации, отниму у вас минут 10 времени. Но ведь в составе «Росгидро» есть два института с одинаковым названием «Гидропроект» – Московский и Санкт-Петербургский. Два проектных института на двоих, разработавших какое-то невероятное количество проектов гидроэлектростанций от нашей Арктики до Африки и Латинской Америки включительно. Конечно, в России развитие гидроэнергетики то ли прекратилось окончательно и бесповоротно, то ли, как минимум, модернизировалось до глубокой депрессии, рецессии, застоя, подберите любое слово по вкусу. 30 лет и 3 года умудренные мудростью государственные мужи в Государственной Думе то ли не могут, то ли просто не желают изменить наши великолепные законы так, что появилось хотя бы потенциальные инвесторы, желающие строить гидроэлектростанции. Усть-Среднекамская ГЭС, выведенная на полную мощность в декабре прошлого года, имеет все шансы стать последней крупной ГЭС России. И понять столь возвышенную энергетическую политику мой утлый умишка не способен. Уже не раз повторял, но не премину напомнить замечательные факты законотворчества. Водохранилище любой ГЭС, если оно у нее имеется, в России является государственной собственностью. Режим накопления и расхода воды определяется государственной надзирающей и контролирующей организацией Росводоресурсами. И это абсолютно нормально и логично, поскольку водохранилище обеспечивает водой населенные пункты, промышленные и сельскохозяйственные предприятия вокруг себя, обеспечивает работу водного транспорта, рыболовства, функционирование рекреационных зон и так далее. Кроме того, сброс воды ни при каких обстоятельствах не должен подтапливать местность ниже плотины. Накопление воды должно предугадывать паводки. К их началу воды в водохранилище должно быть по минимуму, чтобы была возможность принять максимум. Решение о режиме использования водохранилища и самой ГЭС принимает всегда государственная комиссия, голос энергетиков в которой 5-й по значимости, иначе быть просто не может. Уже это, казалось бы, причина для того, чтобы законодательство в гидроэнергетике имело индивидуальный характер. Функционирование и эксплуатация ГЭС принципиально отличаются от эксплуатации тепловых и атомных электростанций. Там компании-владельцы руководствуются только потребностями объединенной энергосистемы. В случае ГЭС все куда как сложнее. Но знаменитый в узких кругах ФЗ-35, закон об электроэнергетике, натянут, как сова на глобус, на все типы генерации безо всякого разбора. Унификация на марш. Простыми словами, тепловые станции и атомные электростанции генерируют, как сейчас говорят, в рынке. ГЭС генерирует в тех случаях, когда интересы региона, в котором она расположена, позволяют компанию-владельцу такую роскошь. Но самое занимательное во всей этой конструкции, что обустройство ложа будущего водохранилища – обязанность компании, строящей ГЭС. При этом расходы, которые для этого необходимы, к капитальным по действующему законодательству не относятся. Привлекательно ведь для тех самых крупных частных компаниях-инвесторах, о появлении которых мечтала команда Чубайса, правда? Изволь самостоятельно согласовать все вопросы, возникающие при необходимости переноса населенных пунктов, все требования Министерства природы по всему, что касается экологии. Леса, гнездовья птиц, тропы животных, ликвидация свалок и скотомогильников, там список с простыней. Закончил? Умничка. Теперь это государственная собственность. А ты иди плотину строй. Плотина – это автомобильный или железнодорожный мост? Или то и другое сразу? Отлично. Иди бери с полки пирожок. А как эти дороги использовать, без тебя разберемся. Компенсация? Какие такие компенсации? Нет таких буквовых в законах. На мой взгляд, все вместе взятое называется запретительными мерами для строительства крупных ГЭС. Доказательством чему служит суровая реальность. Нет у нас новых строек. Советские долгострои завершены. Единственная ГЭС, которая сумела вытянуть вот по этим правилам компания «Росгидро», Нижнебурейская, и завершенная только что Усть-Среднекамская. При полном равнодушии депутатов всех уровней, правительства и конкретно Министерства энергетики ситуация не меняется вот уже больше 20 лет.
Помните, по какой главной причине Штаты и Франция новые атомные электростанции строят со страшным скрипом? Атомная пауза в 30 лет, и все. Накопленный опыт тихо умер вместе с ушедшими на пенсию или в мир иной профессионалами, вместе с разобранными из-за отсутствия заказов технологическими линиями на заводах, на которых некогда производилось все необходимое оборудование. Почему я об этом вспомнил? Да просто так, конечно. Умирает отрасль из-за государственной мудрости, и никому до этого дела нет. Ну, используется гидропотенциал России до 20%, да и пусть себе. Вот громкие слова с высоких трибунах о том, как мы ловко впишем новую ГЭС в генеральную схему размещения объектов генерации до 2042 года. В никуда, в вечность, для сотрясения воздусей. Извините, отвлекся, наболело. И не могло не наболеть. Мои родители познакомились на строительстве Красноярской ГЭС, которая едва не стала для меня родильным домом. Поклон в пояс медикам, которые вовремя выручили. Так что да, болит сердце. А сделать, судя по всему, уже ничего невозможно. К тому времени, когда при счастливом стечении обстоятельств законы поправят, люди уйдут. А ведь гидростроители – штучные профессионалы, наставления которых годы требуются. Удивительно, но при всем этом оба института гидропроект в составе компании «Росгидро» и не думают останавливаться. Нет заказов в России, используя все старые связи. Проектирование ведется за рубежом. Гидроаккумулирующие электростанции для Узбекистана. Всего за 3 года 19 проектов. Есть заказы на проекты ГЭС и ГАЭС из Киргизии, из Казахстана. Работа идет уверенно. Проектирование. Строительство не идет. И кто там что про мигрантов рассказывает? Лет через 5 или 10, когда законы по строительству ГЭС поправят, непосредственно на строительных площадках без гидростроителей из Центральной Азии справиться будет просто невозможно, поскольку некому будет. Но при этом стараниями все той же компании «Росгидро», которая шаг за шагом реализует свою комплексную программу модернизации всех своих ГЭС, в отличном тонусе находятся силовые машины и ряд других энергомашиностроительных предприятий. Гидроэнергетика – отрасль, в которой России никакое импортозамещение просто не требуется. В ней у нас достигнут совершенно реальный технологический суверенитет. Такой вот удивительный парадокс. Мы умеем проектировать ГЭС, Росгидро еще сохраняет кадровый костяк гидростроителей, наша промышленность способна полностью обеспечить ГЭС всем оборудованием, но при этом нет ни одного нового проекта строительства крупной гидроэлектростанции. С научной, конструкторской, инженерной, машиностроительной сторон Россия целиком и полностью готова к наращиванию использования своего гидропотенциала. Но благодаря многомудрой мудрости мудрейших депутатов нет реализации ни одного проекта. Да, строятся малые ГЭС мощностью до 50 мегаватт. Но есть два момента. По инициативе мудрецов мощность гидроэлектростанции до 50 мегаватт превращает ее в возобновляемый источник энергии, что дает возможность Росгидро и даже частным компаниям пользоваться льготами, предусмотренными в нашем законодательстве для пресловутой зеленой энергетики. Второй момент. По числу строящихся и вводимых малых гидроэлектростанций крошечная Россия в несколько раз отстает от громадной Грузии. 10 штук в год там и 2-3 у нас. С вашего позволения, без комментариев. Вы все эти слова и без меня хорошо знаете. Отмечу только, что представители Росгидро, конструкторы и проектировщики из НИИ «Гидропроект» регулярно принимают участие в рабочих встречах научно-технического совета «Единой энергосистемы». Подавляющее большинство юридических лиц, входящих в состав МТС, в Россети со своими региональными подразделениями от Калининграда до Сибири включительно, а также те региональные сетевые компании, которые остаются самостоятельными. Иркутскэнерго и Гидро-ОГК, структура Росгидро, отвечающая за сети Дальнего Востока вообще и Преамурья в частности. При этом в самих Россетях имеется собственный научно-технический совет. Но, судя по происходящему, научного сопровождения российские электросети получают не в том объеме, который им требуется. Мое сугубо личное мнение. Происходящее является прямым следствием ликвидации важнейшего отраслевого института – энергосеть проекта. Создан был в самом начале 60-х годов прошлого века, то есть хронологически почти сразу после того, как была сформирована единая энергетическая система СССР. Единая энергосистема – сложнейший механизм, требовавший и требующий тщательного планирования каждого энергоузла, системы вывода мощности каждой электростанции, связанности участков друг с другом. Отделения энергосеть проекта работали в каждой союзной республике и почти во всех областях РСФСР. И я просто не в силах понять, в чьи светлые головы пришла сама мысль, что без этого института можно обойтись. Опять же, мое личное мнение.
Неуемная активность Россетей, которая все больше сводится к тому, что им нужно больше денег, что необходимо поднимать тарифы на электропередачу, что требуется авансирование всей работы по развитию сетевого хозяйства, неприятно удивляя всех, кто имеет отношение к электроэнергетике. Это тоже следствие отсутствия полноценного научного сопровождения, хотя сейчас оно требуется особенно остро. С одной стороны, то, что Россети по результатам реформы РАО ЕС России отнесли к числу естественных монополий, решение естественное и правильное. Но оборотной стороной медали становится постоянный, безостановочный рост тарифов на технические присоединения, на согласование схемы подключения и далее по списку. Причем все платежи становятся обязанностью конечных потребителей, бизнеса и нас с вами, как физических персон. Я, как известно, человек маленький, поэтому имею полное право на детский вопрос. Наивный, глупенький такой вопрос. Каждое новое техническое присоединение дает возможность компаниям, владеющим электростанциями, увеличивать объемы поставок, тем самым увеличивая свою прибыль. Вопрос, повторю, детский вопрос. Если техническое присоединение – это новый источник прибыли для компаний-генераторов, то по какой такой причине оплачивает это присоединение конечный потребитель? Вам, уважаемые зрители, не кажется, что такой алгоритм действий нарушает причинно-следственные связи, логику и такое странное понятие, как справедливость? Мне кажется. Ничего с собой поделать не могу. Техническое присоединение к электросетям – это и услуга для производителя электроэнергии, ведь это он на нас деньги будет зарабатывать. Но за его возможность зарабатывать деньги платят только будущий потребитель. Почему? Мне в голову приходит целый комплект ответов. Потому что. Это другое. Слова вырваны из контекста. А кому сейчас легко, так надо. Какой из них правильный, вот в чем вопрос. И еще один вопрос. Без профессионального сопровождения энергосеть проекта развития сети у нас правда стало лучше? Снизилась аварийность, выросла надежность, ускорилось время присоединения к сетям, гармонизированы перетоки между региональными объединениями энергосистемы. Все аккуратно выстроено. Потребитель, производитель и транзитер, которыми являются Россети, имеют равные права и обязанности. Скакнуло напряжение, прыгнула частота, в результате чего вышла из строя домашняя или промышленная техника. Компании-генераторы Россети тут же компенсировали ущерб, причиненный их ошибками. Правда? Я перестраховался, прикупив на случай с перебоем электропитания дизельный или бензиновый генератор, не боясь расходов. Ведь в случае веерного отключения мне производитель и транзитер мои потери вернет? Точно? Обязанность конечного потребителя своевременно и в полном объеме оплатить полученную услугу. А чем и как перед нами несут ответственность компании-генераторы и сетевые организации? Где со списком ознакомиться можно? Впрочем, это тема совсем отдельного разговора. Мне кажется, что в 2015 году, когда после ухода из жизни Анатолия Федоровича Дьякова новым президентом научно-технического совета единой энергосистемы был избран ректор Московского энергетического института, доктор технических наук, профессор Николай Дмитриевич Рогалев, в биографии организации начался новый этап. Московский энергетический институт, который этим летом отмечает 95 лет со дня своего основания, ведущий энергетический вуз России, факультеты которого охватывают абсолютно все отрасли электроэнергетики, от традиционных до самых новых и модных ВИЭ, от автоматизации технологических процессов до разумного внедрения искусственного интеллекта. Участие МЭИ – это возможность привлекать преподавателей, ученых, аспирантов и даже студентов вуза. Это экспериментальная база института, позволяющая оперативно проверять любые теоретические изыскания. Обидно, конечно, что о деятельности научно-технического совета единой энергосистемы мы знаем очень немного. Мне кажется, что академичный стиль работы в наше время нужных результатов не дает. Если сейчас кто-то вдруг услышал, что наше министерство и ведомство ведут себя как еж, которого не пнешь, он не полетит, то это же, конечно, вам послышалось. Да, наработки специалистов научно-технического совета напрямую ложатся на столы руководителя любого уровня. В любой момент на помощь готова прийти Российская академия наук. Но даже регулярно выпускаемые монографии по итогам работы не становятся предметом обсуждения в экспертной среде. Вполне возможно, что тот факт, что меня совершенно неожиданно пригласили поучаствовать в заседании НТС, это попытка выйти из своеобразной информационной блокады. Не откликнуться на приглашение я точно не мог, поскольку обсуждалась концепция программы модернизации угольной генерации России.
Для зрителей и слушателей наших каналов не секрет, что я убежден в том, что уголь– топливо не только 19, 20 и нынешнего века. Уголь будет приносить пользу цивилизации еще сотни лет. Тема тем более важна с учетом происходящего в отрасли. Теперь уже не требуется смелости и героизма, чтобы вслух называть вещи своими именами. Кризис в угольной отрасли России, кризис серьезный, одолеть который будет непросто, даже несмотря на разработанные Министерством энергетики и правительством пожарные меры спасения. О том, что предлагают профессионалы, разрабатывающие концепцию, которая была утверждена на заседании научно-технического совета Единой энергосистемы 10 июля, продолжу в обязательном порядке. Всем тем, кто считает, что это неважно и неинтересно, могу посоветовать только одно. Посмотрите свои платежки за тепло и за электроэнергию этого года. Жареный петух рядом. Вот попробуем понять, можно ли его отогнать куда подальше.